пастырь помолится за приношение и передаст Слово Божие. 기도하시겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오늘도 하나님께 예배드릴 수 있도록 인도하심 감사드립니다. Благодарим, что сегодня Ты позволил прийти нам на служение. 성령의 충만함으로 역사하여 주옵소서. Действуй сейчас силой Святого Духа. 말씀에 은혜가 임하는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время благодати, снисхождения Слова Божьего. 하나님 주신 구원, 축복 너무 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе за благословение и спасение и приносим Тебе приношения. 예물 드린 손길들을 마음껏 축복해 주옵소서. Благослови своим изобилием каждую руку дающую. 예수님의 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 요한계시록 3장 7절에서 13절 말씀 Мы 보시겠습니다. посмотрим Откровение, 3 глава, 17 по 13 стих. Это последняя книга Нового Завета. 요한계시록 3장 7절에서 13절입니다. Откровение, 3 глава, 7 по 13 стих. 네, 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Мы все вместе одним словом прочитаем. 빌라델피아 교회의 사자에게 편지하라. 거룩하고 진실하사 다윗의 열쇠를 가지시니 곧 열면 닫을 사람이 없고 닫으면 열 사람이 없는 그가 이르시되 볼지어다 내가 내 앞에 열린 문을 두었으되 능히 닫을 사람이 없으리라. 내가 내 행위를 아노니 내가 작은 능력을 가지고서도 내 말을 지키며 내 이름을 배반하지 아니하였도다. 보라 사탄의 회당 곧 자칭 유대인이라 하나 그렇지 아니하고 거짓말하는 자들 중에서 며칠 내게 주어 그들로 와서 내 발 앞에 절하게 하고 내가 너를 사랑하는 줄을 알게 하리라. 내가 나의 인내의 말씀을 지켰은즉 내가 또한 너를 지켜 시험의 때를 면하게 하리니 이는 장차 온 세상에 임하여 땅에 거하는 자들을 시험할 때라. 내가 속히 오리니 내가 가진 것을 굳게 잡아 아무도 내 면류관을 빼앗지 못하게 하라. 이기는 자는 내 하나님 성전의 기둥이 되게 하리니 그가 결코 다시 나가지 아니하리라. 내가 하나님의 이름과 하나님의 성 곧 하늘에서 내 하나님께로부터 내려오는 새 예루살렘의 이름과 나의 새 이름을 귀 위에 기록하리라. 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. 아멘. 하나님이 우리에게 주신 축복 중에 가장 중요한 것이 바로 교회입니다. Самое большое благословение, которое Бог дал нам, это церковь. 예수님이 십자가에 죽으신 이후에 사흘 만에 부활하셨습니다. Иисус умер на кресте и на третий день воскрес. 부활하신 예수님이 하신 사역이 몇 가지가 있었어요. И есть служение, которое Он совершил после воскресения. 그 첫 번째가 뭐냐면 40일간 하나님의 나라에 대해서 설명하십니다. И первое, это 40 дней проповедовал о Царстве Божьем. 하나님 나라는 어떤 것인지, Какое же это Царство Божие? 또 하나님 나라의 일은 무엇인지, И что же делается в Царстве Небесном? 그 40일간 이것을 말씀하시죠. И вот Иисус после воскресения в течение 40 дней проповедовал о Царстве Небесном. 또한 약속을 주십니다. И также дал обещание. 성령 충만함을 약속하셨어요. Он дал обещание, что каждый верующий наполнится силой Святого Духа. 그리고 우리가 제자 될 것을 말씀하십니다. И дал обещание, что мы станем учениками. 그 다음에 주님이 세우신 것이 바로 교회였습니다. И третье, Господь поставил церковь. 그래서 사실 마가다락방에 120명의 성도들이 함께 모여서 예배하고 기도하고 찬양하다가 오순절날 성령이 임하게 됩니다. И вот в горнице Марка 120 верующих собрались, молились и слушали Слово. И в день Пятидесятницы на них снизошел Святой Дух. 주님이 말씀하셨거든요. 예루살렘을 떠나지 말고 아버지가 약속하신 것을 기다려라 이렇게 명령하십니다. И ведь Господь сказал, не уходите из Иерусалима, а ждите обещанного от Отца. 그래서 120명의 성도들이 마가다락방에 함께 모였는데 그게 교회의 시작이었습니다. И вот 120 человек собрались в горнице Марка, и это было началом церкви. 그러니까 이 교회라고 하는 것은 하나님의 나라의 일을 하는 곳이라는 거죠. Церковь – это место, где исполняется воля Царства Небесного. 또한 성령의 충만함을 누리며 제자로 세워지는 곳이 바로 교회라는 거예요. Это место, где верующий наполняется силой Святого Духа и становится учеником.
그래서 교회라는 말이 성경에 한 번도 나오지 않다가 이 뒤로 교회라는 말이 계속해서 나오게 됩니다. И после воскресения Иисуса в Библии стало описываться слово «церковь». До этого слова не было. 그만큼 예수님의 마지막 사역 속에 이 교회라고 하는 것이 굉장히 중요하게 들어 있다는 거죠. Очень важна церковь, потому что это было заложено в последнее служение Иисуса. 그래서 우리가 이 교회의 축복을 놓친다? 이건 정말 많은 것을 잃어버리는 것과 똑같습니다. Если мы упускаем благословение церкви, это значит, что мы теряем очень много. 교회가 무엇인지를 알고 교회의 축복을 누리는 한 사람이 된다? 절대로 막히지 않는 인생이 되는 겁니다. Если же мы знаем, что такое церковь, и знаем какое-то благословение, тогда наша жизнь, она никогда не закончится поражением. 저는 중학생 때부터 교회 다녔거든요. Пастор ходил в церковь в средней школе. 교회에 예쁜 누나들도 많고 Потому что видел, что там есть красивые девушки, 피아노도 있고 기타도 있고 там есть и музыкальные инструменты, гитара, пианино. 그 저에게는 교회가 제일 즐거운 곳이었어요. И для меня церковь это было место веселья. 근데 교회를 오랫동안 다녔음에도 불구하고 저에게는 한 가지 특징이 있었습니다. Несмотря на то, что я долгое время ходил в церковь, у меня была одна особенность. 제 인생의 의미는 항상 교회 밖에서 찾았어요. Но я, несмотря на то, что хожу в церковь, я всегда искал смысл жизни вне церкви. 나는 앞으로 좋은 대학교도 가고 그다음에 연봉도 많이 받고 돈도 많이 벌고 해가지고 밖에서 행복한 사람이 돼야지. Я мечтал о том, что поступлю в престижный универ, заработаю много денег и буду жить счастливой жизнью. 목사님이 강단에서 이런 말씀하시면 저는 그건 나와 상관없는 말씀이라고 생각했었어요. И когда пастор с кафедры проповедовал Слово Божие, я думал, что это ко мне никакого отношения не имеет. 예수를 전해야 됩니다. Пастор говорил, нужно проповедовать о Христе, 전도해야 됩니다. нужно заниматься проповедованием. 이런 말씀 나오잖아요. 나랑 상관없어. Когда пастор проповедовал это с кафедры, меня это никак не трогало. 왜냐면 저는 제 인생의 의미를 항상 교회 밖에서 찾았으니까. Почему? Потому что я всегда искал смысл своей жизни в миру. 그러니까 저에게 이 교회라고 하는 곳은 그냥 주일날 가서 예배 한번 드리는 곳이었어요. Для меня церковь была местом, где просто пришел в воскресенье на служение один раз. 그냥 예쁜 누나들 보러 가는 곳이었어요. И было место, где можно было встретиться с красивыми девушками. 그냥 피아노 치고 기타 치고 노는 곳이었어요. Для меня это было местом веселья, где можно было поиграть на пианино и гитаре. 그런데 예수님께서는 이 교회를 자기 인생의 가장 마지막에 가장 중요한 응답으로 성도들에게 주셨다는 사실. Но Господь в последнем своем служении, Он дал самый большой ответ верующим, это церковь. 그래서 여러분들은 이 교회가 무엇인지를 알고 교회의 축복을 일평생 누리셔야 되겠습니다. Мы должны знать, что такое церковь, и иметь всю жизнь благословения в церкви. 예수님이 남기신 것이 있습니다. Есть то, что оставил Иисус. 가장 첫 번째로는 예수님께서 우리에게 영원한 하나님의 말씀을 남겨주셨습니다. Господь, самое первое, оставил нам вечное Слово Божие. 성경 66권이 우리에게 말씀하시는 것이 뭐냐? 바로 예수가 그리스도라는 것입니다. 66 книг Библии описывает о том, что Иисус есть Христос. 그래서 이 말씀을 듣는 자들마다 생명 얻으며 구원 얻는 놀라운 축복을 주셨죠. И дал удивительное благословение, что каждый, кто слышит Слово жизни, имеет спасение и вечную жизнь. 또한 주님은 우리에게 전도의 축복을 남겨주셨습니다. Господь также дал нам благословение проповедования. 그래서 우리의 인생이 전도자의 인생을 살아가도록 하셨죠. И сделал так, чтобы мы жили жизнью благовестников. 또한 세 번째로 우리에게 남기신 것이 바로 교회입니다. И третье, Господь дал нам церковь. 우리가 말씀을 잃어버린다면 무너질 수밖에 없잖아요. Если верующий человек теряет Слово Божие, он обречен на поражение. 매주마다 말씀 듣는 이유가 무엇입니까? В чем причина, что мы каждую неделю слышим Слово Божие? 말씀이 없는 인생은 상상조차 할 수 없는 거죠. Потому что без Слова Божьего невозможно представить жизнь человека. 우리가 전도의 축복을 잃어버린다?
삶의 의미를 잃어버리는 것입니다. Если мы теряем благословение проповедования, это значит, что мы теряем смысл жизни. 그래서 하나님은 이 말씀과 전도의 축복을 누릴 곳으로 교회를 우리에게 И 허락하신 겁니다. поэтому Господь дал церковь для того, чтобы мы слышали Слово и имели благословение проповедования. 그만큼 이 교회라는 곳이 중요하다는 거죠. Настолько вот важно Слово церковь. 이 성경 속에는요 7 교회가 나옵니다. В 특히 Библии- 계시록에. в Откровении описывается о 7 церквах. 근데 보니까 필라델피아 교회와 서머나 교회 이 2개는요 칭찬받는 교회였어요. Вот здесь вот описывается, что была Филадельфская церковь, и она имела хорошую репутацию. 그런데 이 칭찬받는 교회들은요 특징이 있었어요. Но и у нее была особенность. 그 첫 번째가 뭐냐면 예수의 말씀과 이름의 능력을 누리는 교회였다. Это была церковь, которая знала Слово и силу имени Иисуса Христа. 여러분들 말씀과 예수 그리스도의 이름의 능력을 누리고 계십니까? А мы испытываем силу Божию в нашей жизни имени Иисуса и Слово Божие. 여러분들 말씀이 선포될 때 그 말씀을 아멘으로 받으십시오. Когда звучит Слово Божие, принимайте его как амин. Ну, то 그리고- есть да будет так. 그리고 말씀 그대로 하나님이 성취하심을 확신하시기 И 바랍니다. будьте уверены, что Бог, дающий Слово, Он его точно так же исполняет. 요즘에 저희 어머니한테 전화가 자주 와요. В эти дни мама мне часто звонит по телефону. 아들 뭐 해? 이러면서. Спрашивает: сын, дорогой сын, что ты делаешь? 그래서 사역하고 있지. Я говорю: я провожу служение, 엄마가 기도할게. я буду молиться. 그러면서 요즘에 저한테 자주 하시는 말씀이 뭐냐면 야, 너 이모한테 전화 좀 해라. 이거 늘 말씀하세요. И теперь каждый раз, часто говорит: ты позвони своей тете, 이모가 유방암 판정을 받아가지고 지금 암투병하고 있거든요. потому что и пастыря тетя заболела раком груди, и сейчас она на лечении. 근데 엄마가 그런 얘기 하면서요 자꾸 울어. 어떡해 내 동생 불쌍해서 이러면서. И вот мама говорит об этом пастыря и плачет. 그럼 저는 엄마한테 물어봅니다. 아니 뭐 죽었어? 이모가 죽었어? 왜 이렇게 울어? И я спрашиваю: да что ты так плачешь? Разве тетя умерла? 불쌍하잖아. 이러면서. А мама говорит: ну жалко ведь. 큰일 날까 봐 두렵다는 거예요. Я боюсь, что случится непоправимое. 왜냐니까 지금 완전히 마음도 무너지고 생각도 무너지고 삶도 완전히 무너져 버렸다는 거예요. 그 질병 때문에. Почему? Потому что из-за болезни у этой тети разрушилась и жизнь, и душа, и мысли. Ну, то есть ей очень тяжело. 쟤 저러다가 못된 생각하면 어떡하지? 이런 생각이 들 정도로 무너져 있는 거예요. И 지금. вот настолько пришло все к разрушению, что думаю: а что если она, то есть может что-нибудь с собой сделать? 이제 엄마한테는 엄마 걱정하지 마. 하나님 계시잖아. Но и я говорю маме: мама, не переживай, Бог-то живой. 그리고 전화 끊은 다음에는요. 저희 집사람한테 이런 얘기해요, 제가. И после того, как мы закончим разговор, я своей жене говорю. 아따 우리 엄마 믿음 진짜 없다 이러면서. Я вот так говорю: у моей мамы действительно веры нет. 엄마한테 직접 하지는 못하고 집사람한테. То есть не могу сказать это напрямую маме. У них воспитание такое. А? Но зато выговариваю все своей жене. 하나님이 그 영혼 살리실 거 그렇게 안 믿어지나 막 이러면서 И 그런 говорю: 얘기하거든요. разве не верит то, что Бог спасет эту душу, то есть жизнь тети? 물론 믿으시겠죠. Конечно, наверное, мама верит. 근데 이제 막내 동생이다 보니까 너무 안타까운 거예요. Но просто как они, сестра и сестренка, сестра очень переживает за свою сестренку. 어느 순간부터 내 인생에 어떤 문제, 위기 온다 할지라도 그것 때문에 흔들리지 않는 그런 인생으로 하나님 바꾸시더라고요. Но знаете, что Бог, человека, который держится за Слово Божие, изменяет жизнь настолько, что какие бы проблемы ни пришли, человек не колебается. 왜냐하면 하나님이 나에게 완전한 말씀을 주셨고 그 말씀 그대로 성취해 가심이 믿어지니까 아무것도 문제되지 않는 겁니다. Почему? Потому что ничего не становится проблемой для верующего. Бог дает нам Слово, и это Слово Свое Он исполняет. 우리가 얼마나 응답을 받느냐, 얼마나 많은 증거를 얻느냐가 중요한 게 아닙니다. Не очень важно, сколько мы получаем ответ, сколько у нас есть свидетельств. 진짜 죽는 그 순간까지 아무 응답 없어도 정말 흔들림이 없는 사람이 되었냐, 이게 중요한 거거든요. Очень важно, что даже если вы прожили жизнь до своей кончины,
И самое главное, держитесь ли вы Слова Божьего, не колебаясь, не сомневаясь. 하나님의 말씀을 끝까지 확신함으로 붙잡는 우리 러시아 성도님들 되시면 참 좋겠습니다. Было бы здорово, если бы мы, русскоговорящие верующие, были теми, кто до конца держится Слова Божьего. 그러다 보니까요. 이 말씀의 능력 안에서 영적 싸움에 승리할 수밖에 없는 거죠. И поэтому, когда мы держимся Слова Божьего и ведем духовную борьбу, мы имеем духовную победу. 그리고 하나님은 그 인생을 향하여 중요한 생명이 살아나는 증거들을 주십니다. И Господь дает свидетельство для того, чтобы через наши жизни многие люди получили спасение. 더 나가서 어떤 시험이 오더라도 흔들림이 없는 인생으로 하나님 세우시는 거예요. И Господь утверждает человека в жизни, что какие бы искушения ни пришли, он будет иметь совершенную победу. 히브리서 11장 38절 이렇게 말씀하세요. Евреям 11:38 говорится: 세상이 감당 못할 사람들이 мы станем людьми, которых мир не сможет объять, то есть мир нас не сможет преодолеть. 막 세상 사람들이요, 이 하나님 믿는 사람들을 핍박하는데 어느 정도로 핍박하냐? 막 사자 밥으로 던지고. То есть во время ранней церкви были страшные гонения. Насколько же они были страшными, что людей бросали в ров, 막 불로 на 태워 пищу 죽이고. львам. Их сжигали на кострах. 그런데도 끝까지 예수가 그리스도라는 그 믿음 버리지 않고 승리하는 겁니다. Но несмотря даже на такие страшные испытания и муки, они не оставили веру, а держались до конца, имели победу. 세상이 감당 못할 그런 믿음의 사람들로 서게 되는 거죠. То есть эти люди стали такими верующими, которых мир не смог объять. 그래서 하나님의 말씀의 능력을 누리며 현장에서 승리하며 흔들림이 없는 믿음의 사람들로 응답받는 교회들이 있었다는 거예요. Были церкви, которые верили в Слово Божье, имели духовную победу на местах действия и, держась за Слово, были непоколебимыми, имели победу. 그러나 반대로 또한 책망 받는 교회도 있었습니다. Но также и были церкви, которые не имели своего достойного авторитета, репутации. 저 버가모 교회는요, 완전히 변질되었다 이렇게 말씀하세요. В Библии говорится, что была церковь, которая совершенно изменилась, то есть изменилась в Слове Божьем. 이 사람들 뭐라고 주장했냐면, 나 구원 받았으니까 다 끝난 거야, 이제 멋대로 살아도 돼, 이런 이야기하던 사람들입니다. Это были люди, которые говорили: я получил спасение, могу жить, как мне хочется. 나 죄 져도 괜찮아, 나 구원 받았어, 하나님 자녀야, 이러면서. Я чадо Божье, даже если я буду грешить, нормально, потому что я получил спасение. 물론 한 번 구원받은 우리는 더 이상 죄 때문에 구원을 잃어버리는 법은 없습니다. Конечно, нету такого закона, что если мы получили однажды спасение, потеряли спасение из-за греха, но 그리고 구원받은 하나님의 자녀를 그 누구도 정죄할 수 없어요. и никто не смеет осудить чадо Божие, который получил спасение. 하지만 그것이 죄 짓고 살아도 된다는 말은 아닙니다. Но это не означает, что верующий теперь может жить и грешить, жить в свое удовольствие. 근데 이 버거모 교회 사람들은요, 나 구원받았으니까 괜찮아 이러면서. Но вот эта церковь, она говорила, люди верующие: я получил спасение, все теперь нормально, мне все можно. 너무 변질돼 버린 거죠. То есть эта церковь очень изменила в слове. 또한 종교화된 교회들이 있었다고 합니다. И были в то время церкви, которые были просто как религиозники. 특별히 에베소 교회. Церковь в Ефесах. 처음 사랑을 버린 교회였다 이렇게 В 말씀하세요. Библии говорится, что Ефесская церковь оставила первую любовь. 그러니까 뭔가 하나님을 사랑하고 말씀을 사모하고 이런 교회여야 되는데 이 첫사랑을 잃어버린 거예요. Должна была быть церковь, которая жаждала Слова Божьего, любила Иисуса, но она потеряла эту первую любовь. 예수가 중심되고 말씀이 중심되고 전도가 중심되는 그런 교회여야 되는데 이 모든 축복들 다 잃어버린 겁니다. Церковь должна была быть той, которая держалась за Слово, держалась за Иисусом, имела благословение проповедования, но они все это потеряли. 여러분, 로마 카톨릭이 어디서부터 시작됐냐면 로마 교회로부터 시작이 Вы 됐거든요. знаете, откуда взяла исток римская католическая церковь? Из Рима. 근데 이 로마 교회를 세운 이가 누구냐? 바로 바울입니다.
Но кто основал эту церковь в Риме? Это был апостол Павел. 그러니까 오직 예수라는 그 복음 위에 세워진 교회가 로마 교회였는데 이 교회가 나중에 로마 카톨릭으로 변질돼 버렸어요. Это была церковь, основанная Павлом, которая держалась только за Христом. Но прошло время, и она стала большим религиозным течением, католической религией. 이 사람들이 무슨 짓을 했냐면요. 성경을 다 라틴어로 바꿔버렸어요. Что они сделали? Они, значит, Библию написали на латинском языке. 그러니까 한마디로 말해서 여러분들 러시아 성경 보시잖아요. Мы же читаем Библию на русском, 근데 제가 여러분들에게 러시아 성경 다 뺐고 한글 성경을 드린 거랑 똑같은 거예요. но это означает, например, что я заберу у вас русские Библии и дам вам Библию на корейском. 그러니까 성경을 읽을 수가 없어. 왜? 말을 모르니까. И тогда вы не сможете читать. Почему? Потому что язык вам не знаком. 그 성경은 못 읽게 만들어 버리고 자기들만의 교리를 가르치기 시작한 겁니다. Для чего в Риме это было сделано? Для того, чтобы люди не читали Слово Божие, а следовали их учению, католическому течению. 면죄부를 판 거예요. То есть и стали говорить о том, что есть такая вот, как выкуп за спасение. 이 동전이 헌금통에 똥 하고 떨어지는 소리가 나야 죽은 이들이 천국으로 들어간다. 이렇게 가르치기 시작한 겁니다. Они стали учить народ, что в момент, когда ваши деньги упадут в копилку и будет такой звук падающих денег, умирающий пойдет в рай. 그래서 이 로마 카톨릭이 면죄부를 팔아서요. 유럽 전역에서 돈을 끌어 모았어요. И вот они стали вот таким образом утверждать, что человек получает спасение, и по всей Европе стали собирать деньги. То есть они стали обогащаться. 얼마나 힘이 셌는지 황제보다도 더 권세가 있었어요. То есть и вот насколько же Папа Римский обрел власть, что он был сильнее даже, чем император. 마리아는 원죄가 없다 이런 설교를 했습니다. Проповедовал и говорил, что Дева Мария без греха. 예수님처럼 승천했다. И она была вознесена точно так же, как и Иисус. 성경에 한마디도 없는 것들을 만들어가지고 성도들에게 가르치기 시작한 То 거예요. есть это они выдумали свое учение, и этого учения нету ни одного слова в Библии. 심지어 예수를 믿음으로 구원받는 게 아니라 착하게 살면 구원받는다라고 가르치기 시작합니다. Стали учить, что человек получает спасение не верой в Иисуса, а своей доброй жизнью. 완전히 변질되고 종교화돼 버린 거죠. То есть это значит, что церковь вот эта в Риме, она совершенно изменилась и потеряла Слово Божие. 또한 세속화돼 버립니다. И она стала как мирская церковь. 성경은요. 이방인들이 하는 제사는 귀신과 교제하는 거다 이렇게 가르치거든요. В Библии же говорится, что за идолослужение это есть общение с бесами. 근데 이 천주교는 제사 지내도 된다, 고사 지내도 된다라고 가르칩니다. Но, знаете, православная церковь, она говорит, что можно и приносить приношения, делать обряд. 근데 이 계시록에 나와 있는 교회들 가운데 두아디라 교회, 라오디게아 교회 이런 교회들은요. 우상 숭배를 허용했어요. Вы знаете, вот в Откровении описывается церковь Лаодийская. Они, значит, поощряли вот это идолослужение. 그러니까 교회가 하나님의 말씀도 잃어버리고 영적 싸움의 이유도 잃어버리고 완전히 종교화되고 세속화돼 버린 겁니다. И из-за этого церковь потеряла Слово Божие, потеряла духовную силу, чтобы бороться, потеряла проповедование и стала как мирская, как религиозная. 교회라고 하는 것은 예수님이 인생의 가장 마지막에 우리에게 주신 가장 중요한 축복의 현장인데 이 교회가 완전히 변질돼 버린 거예요. Церковь – это место, которое оставил Иисус, чтобы давать совершенное благословение. Но церковь потеряла свое значение и видоизменилась. 그래서 우리는 이 교회 위하여 정말 기도해야 되겠습니다. И нам нужно молиться за нашу церковь. 하나님의 말씀 잃어버리지 않도록. Для того, чтобы церковь не потеряла Слово Божие. 예수 그리스도의 복음 잃어버리지 않도록. Для того, чтобы не потеряла благую весть о том, что Иисус есть Христос. 전도의 축복 놓치지 않도록. Чтобы церковь не упустила благословение проповедования. 요즘에 날씨 엄청 덥잖아요. Видите, что погода в этом году очень жаркая, душная. 밖에 나가면요 땀이 막 줄줄 새요. Если выйдете наружу, пот течет.
그래도 매주마다 현장 나가고 있습니다. Но, несмотря на это, я каждый день хожу на проповедование. 근데 재미있는 건 날씨가 더우니까 사람들이 짜증을 엄청 내요. 가서 말 걸면. Вы знаете, что интересно, жарко, и поэтому люди даже разговаривать не хотят. Скажешь им только, они уже вот так. Сразу говорят, 바빠. ой, я занят. 딱 봐도 할 거 없어가지고 앉아있는 사람인데 바쁘대. То есть я смотрю на человека и понимаю, он сидит, потому что ему нечем заняться. А он говорит, ай, я занят. 그 저도 더운데 나가서 걸으려니까 짜증나요. И мне тоже, я тоже сержусь. Почему? Потому что шагаю по жаре. 그럼에도 불구하고 쉬지 않습니다. Но несмотря на это, не отдыхаю. 교회가 복음과 전도 잃어버리면요 의미가 없어요. Почему? Потому что если церковь потеряет проповедование и благую весть, она потеряет свой смысл. 예수라는 복음과 이 전도의 축복 빼버리잖아요. 다른 종교와 다를 게 없어요. Если, например, церковь потеряет благую весть о том, что Иисус есть Христос, упустит течение проповедования, тогда она будет такой же религиозной церковью. 그래서 이 교회가 하나님 말씀, 즉 예수의 복음 잃어버리지 않도록, 전도의 축복 잃어버리지 않도록 여러분들 항상 기도해 주셔야 되겠습니다. Нам всегда нужно молиться за церковь, чтобы церковь не потеряла Слово Божие, место действия и проповедование. 결론적으로 말씀 마치겠습니다. И если сказать в заключение, 여러분들이 누려야 될 이 교회의 축복은 무엇이겠습니까? какое же благословение нашей церкви, которое мы должны получить или использовать? 우리 2025년도 원단 말씀이거든요. 2025 год. Слово, которое дал нам Господь. 가장 첫 번째로는 돌들을 제하라 И 말씀하십니다. первое, Он сказал, надо убрать камни. 여러분들 안에 있는 모든 불신앙들 버리시기 И 바랍니다. я желаю, чтобы всякое неверие было в нас разрушено. 그 다음에 기치를 들라 말씀하십니다. И сказано, что подними знамя для народов. 오직 복음으로 후대 살리는 것입니다. Мы должны только благой вестью оживить, спасти нашу молодежь поколения. 또한 대로를 수축하라 И 말씀하십니다. сказано, что иди широкими вратами, широкой дорогой. 하나님이 결국 여러분들을 통해서 하시고자 하는 게 무엇이겠습니까? Что же Господь хочет через нас? 전도와 선교를 통해서 세상 현장 정복하는 것입니다. Это значит, что через проповедование и всемирное миссионерство завоевать этот мир. 이스라엘 백성들이 하지 못한 게 이 세 가지예요. Это то, что не смог сделать израильский народ. 애굽 땅에서 나오자마자 광야길로 들어가지 않았습니까? То есть Израиль вышел из плена Египта и пошел по пустыне. 들어가자마자 불신앙합니다. Только вступил в пустыню, сразу стал проявлять неверие. 덥다 춥다 막 이러면서 배고프다 이러면서 목마르다 이러면서 막 불평불만합니다. Стали роптать, недовольствовать. То им жарко, то им холодно, то им пить хочется, то им есть хочется. 또한 이 후대 И также новое поколение, дети. 가나안 땅의 언약을 전달해 줘야 되는데 이 불신앙하면서 후대들에게 이 언약 전달 못하는 거 있죠. То есть израильский народ должен был оставить завет потомкам, но они не вошли в землю ханаанскую, а все время проявляли неверие. 또 가나안 정복의 응답도 받지 못했습니다. И также они не вошли, то есть они не завоевали землю ханаанскую. 1세대 이스라엘들 다 광야에 묻혔거든요. Почему? Потому что все, кто вышли из плена Египта, они все были похоронены в земле этой в пустыне. 우리가 이 땅 살아가는 동안에 이 세 가지 응답을 교회 통해서 받아야 되는 겁니다. Пока мы живем на этой земле, мы должны получить вот эти три ответа через церковь. 어떤 순간에도 불신앙하지 마시고 Не проявляйте неверие. 후대를 살리시기 바라고 Мы должны спасти наше поколение. 세계복음화 응답 누리시기 И 바랍니다. чтобы мы были теми, кто будет участниками во всемирном проповедовании. 그것 때문에 하나님이 세우신 곳이 바로 교회다. Именно поэтому Бог и поставил церковь. 이 교회 통하여 끝까지 응답받는 우리 귀한 예정교회 성도님들 되시길 예수님의 이름으로 Именем 축원드립니다. Иисуса благословляю, чтобы мы были теми, кто до конца получит ответ через церковь. 제가 기도하겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다.
Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 예수 그리스도의 영원한 말씀 잃어버리지 않도록 우리를 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы не потеряли вечный завет об Иисусе Христе. 후대를 세우며 세계복음화의 응답 누리도록 우리 예전교회를 축복해 주옵소서. Благослови нашу церковь Едион, чтобы мы спасли новое поколение и были участниками всемирного проповедования и благовестия. 이 자리에 계신 우리 모든 성도님들 축복하사 교회의 응답 누리게 하여 주옵소서. Благослови всех верующих, которые собрались на это место, и дай иметь ответ через церковь. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 교회 축복 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь благословение Церкви, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. Все, спасибо.